еще разок. Итак, если вы родились 3 или 30 или в марте месяце у вас, возможно, есть талант, который вы даже в себе не подозреваете. И об этом сегодня мы подробнее остановимся. Лариса, прошу тебя. Э, да, сегодня интересный эфир, что мы, женщины, как раз третья энергия, да, третий аркан. Э, это триочки, тридцаточки и березень, третий месяц. Э, Це уособлення жінки з великої літери, я би сказала. Це чудовий аркан, якщо він, звичайно, в плюсі, в позитиві, а якщо в мінусі, то, звичайно, там є так сказати, нюанси, які трошечки роблять життя не таким яскравим. Взагалі жінка, да? боже мій, це ж просто життя. Це енергія, це світ, це щастя, це добро, це ніжність, і це все про нас, жінок. нас, жінок. Хоча, якщо от брати чоловіків з трійками, да, в нас ж є чоловіки, які народилися 30-го або 3-го числа, або в березні, вони теж мають е, таку велику частку цієї жіночої енергії. І це теж класно, по большому шуту, тому що е, такі чоловіки е, дуже. Розуміють жінок, вони прямо їх відчувають. І для нас жінок це теж класно, тому що можна дуже ну, легко домовлятися з такими чоловіками, правда? ж? Так, і а, ще трошечки розповіла на русском. Извините. Я так увлекаюсь украинским языком, мне он очень нравится, но, к сожалению, я говорю не очень хорошо на украинском языке. Мы еще немножечко остановимся на основных вот этих вот ощущениях тебя как женщины, что тебе хватает или нет. Дождитесь конца, я вам немножечко расскажу про мужчин. И не абстрактное, а из личного своего опыта. И это как раз интересный момент. Вот, смотрите. Теперь возвращаемся к нам, девочкам. К нам, девочкам, мы же не мальчики, правда же. Вот. Нас иногда жизнь заставляет, просто заставляет быть сильной. Понимаете как? Если вы себе в партнеры выбрали слабого мужчину, или же другие могут быть причины 100%, и вы постепенно, ну, от женщины зависит семья, да, накормить, одеть, обуть и так далее. Ты же понимаешь, что и деньги от тебя зависят. Очень многие моменты. И ты просто-напросто вынуждена что-то делать, потому что твой партнер почему-то этого не делает. И вот тут интересный момент. Да, це дійсно так ну Я ще додам до цього сценарію, який ти розказала. Ще таке буває, що коли жінка дуже сильна, да от їй, їй треба бути сильною, да то якщо навіть коли неї сил, сильний чоловік, то вона може своєю силою навіть його тушити. І тоді він стає ну як м м слабохарактерним. Але коли жінка сильна, да, це може така. Жінка може звернути гори. Оце знаєте, як в російській мові, що і і в гарячу ізбу вийде, і коня на на скаку остановить. Якби да, така жінка може бути трійка, може бути така потужна, дуже. Але тоді вона поступово, поступово, якщо вона не все таки не намагається бути в жіночій енергії, да то така сильна жінка, яка може, що хочеш зробити, що хочеш вирішити, гроші заробити, і за всіх подумати, то вона поступово переходить в четвірку, в четверту енергію в імператора. Тобто вона із жіночої енергії поступово, поступово, поступово піднімається на четвірку і стає мужичком в юбці. І це ну, так, да, можливо, в деякі моменти це добре, але в основному це не добре. тому що жінці все-таки треба не бути настільки потужною і сильною, а треба бути більш такою. М'якою наче, м'якою, і все-таки понижати свій оцей, свою енергію, свою потужність до нижчого рівня і все-таки залишатися в жіночих енергіях. Можна ж добиватися все то, що ми можемо зробити в чоловічих енергіях, да, можна добиватися в жіночій енергії. Як це зробити? Перепоручати якісь справи, а самі можна просто керувати вдалою, от і все. Там кто-то присоединился и показывает, что ему не нравится, о чем мы говорим. Задайте, пожалуйста, вопрос. Задайте вопрос. Я обращаюсь вот к тому, кто, кому не нравится то, о чем мы говорим. Ваш вопрос, и мы ответим на него потому что мы рассказываем пока что те сценарии, которые мы сегодня решили рассказать. Ваш сценарий, возможно, совершенно другой. Поэтому если вы зададите вопрос, вы получите на него ответ 100%. Потому что жизнь настолько многогранна, что нет единого ответа на все вопросы. Я вот как раз хочу сказать о том, что очень многие бегают по бесплатным всяким семинарам, по каким-то, даже может быть платным, но таким коротким, где вы послушаете, как надо вести, и вам дают рекомендации в общем. Вот в общем для всех, а на самом-то деле у каждого внутри есть что-то свое, и ты себя подгоняешь под рамки чьи-то. И это не повод для того, чтобы стать более счастливой. Да, хах, это все не подходит, это не нравится. Приходите, вот, пожалуйста, вот это сейчас Пожалуйста, приходите на консультацию ко мне или к Ларисе. Даже мы сделаем 50 скидку. Вот, приходите и поговорим, потому что можно обхаять кого угодно, но на самом-то деле вы просто в себе не разбираетесь. Вот это важный момент. Итак, мы продолжим. Кстати, хочу сказать, что есть вот люди, которые не понимают, что такое благодарность. Благодарность, когда вы получаете какую-то информацию и вы ее можете принимать, можете не принимать. Понимаете как? Если вам абсолютно не нравится, то просто не слушайте. А если что-то в этом будет полезного, под конец я вам сказала, что я расскажу очень интересный пример из моей личной жизни, как вот не разбираясь в том, какая энергия у мужчины императора или императрицы, как оно влияет на жизнь. И, к сожалению, только совсем недавно, обучаясь в школе кармологии у Марины Хмеловской, я разобралась до детальных моментов. Почему моя жизнь с моим мужем тогда, когда это было, не сложилась? Ожидания были одни, а на самом деле получилось другое. И там конкретно связано с вот этими энергиями. Энергия императрицы – это женская энергия, и энергия императора – это мужская энергия. А сейчас мужичка опять-таки вернуться, что же нам делать женщинам, У просто винуждені бути власними, приймати рішення, тягнути на себе абсолютно все, коли у них все ідентиці рядом партнер. Що делать? Як ти думаєш, найперше мені здається, все-таки треба контролювати, що я думаю, що я відчуваю. відчуваю да? внутрішній стан – Це дуже важливо, тому що саме внутрішній стан він впливає на абсолютно все. На... На любе прийняття рішення, якщо я в стані спокою, я розслаблена і я ну в задоволенні, да, я приймаю одні рішення. А коли я напружена, тривожна, там агресивна, коли я там терорізую своїх домашніх, в цьому стані я прийму зовсім інші рішення. І вони будуть з таким нальотом мого стану, мого стану. Наприклад, от дивіться. Якщо взяти трійку, уявимо, що жінка трійка, і вона без партнера. Вона без партнера, в неї є сім'я, і в неї є, наприклад, свій бізнес. Да? То жінка в плюсі, імператриця трійка. Да? Вона буде добра, справедлива, вона буде розважлива, вона буде м'яка, але вона буде тверда. Вона буде якби, правильно розподіляти ролі, наприклад, на роботі. Да? І вона буде... І питати, чи ти зробив те завдання, яке я тобі дала, чи ні. Вона не буде мамою, вона буде керівником на своєму місці. Вона буде справедливо розподіляти і завдання, і потім за це і спитати, а що ти зробив? І як ти зробив? І якщо все добре, значить якісь плюшки буде отримувати да? співробітник. А якщо не буде, вона буде наказувати, наприклад, там я не знаю, або, або премія, да? або штраф. Але вона буде це робити із ну, тіпа, з любові, з добра, да? з позитивної то, такої, такої точки зору. А якщо жінка трійка в мінусі, то вона буде оцей демострой устраювати і дома, і на роботі. Вона буде як домашній тиран і дома, і буде тиран на роботі, тому що вона буде з напруги, з агресії, і вона буде як цариця, яка постійно незадоволена. От що б вона не робила, всі мають слухати. Навіть якщо це якісь збалмошні рішення чи дії, чи якісь там поради, чи якісь рекомендації, да і вона буде сердитися, а чого це не виконує мою волю? Я от сказала так зробити. Так а може, воно і не так, не треба його так робити, але з стану. Мінуса, да, стан негативної такої енергії. Жінка може ну, сама собі шкодити, а потім буде розказувати, що я намагаюся, я то, я сьо, я все волочу на собі, ніхто не цінує, ніхто там не, не, не дякує і всі мене бояться. Питання: а що ж такое? Да, и есть выход, есть конкретная практика по переходу в женскую энергию мягким образом, которая поможет. У нас есть настройки, они есть у Марины Хмеловской, и мы можем вам помочь не только их получить, они не без кутовни, без что очень многие любят на шарочку проехаться, не понимая, что за этим кроется. Потому что какие семена ты посеиваешь, воровства и так далее, то, то ты и получаешь в жизни. Так вот, есть настройки, и обращайтесь к Ларисе, обращайтесь ко мне, мы поможем вам переходить в женскую энергию правильно, как пользоваться этими настройками. Вы будете слушать столько дней, сколько вам лет. И хочу сказать, что я этим пользуюсь, и обратила внимание, что в я никому ничего не говорю, но в семье стали все друг с другом разговаривать намного вежливее, намного по-другому, лучше друг друга слышат. И это такой вот просто вот яркий позитивный пример, который достаточно быстро там буквально за две недели и уже есть результат. Вот. Так что, пожалуйста, обращайтесь. Я вижу, нам уже комментируют, что нравится, вот о чем мы говорим. И хочешь еще что сказать, или я уже да, могу к своему примеру да, при, да, перейти? Да, да, примеры. Значит, рассказываю. Я выходила замуж и э, искала, не искала, вот я влюбилась в мужественного, сильного мужчину. Мужественного и сильного. И я все вот прям, знаете, вот по-женски, вот как он, все для него. Ну, короче, я, я, я говорю, для него, и уже я понимаю <тут> тот минус, который у меня был в голове, но это было мое воспитание. Вот. И только теперь я разобралась, вот на минуточку, он был рожден так давно, его, к сожалению, уже нету, он давно ушел, я еще развелась с ним. Он был 3 марта дня рождения. Представляешь, на минуточку, 3 марта. То есть, что получается? Я в этом вообще, как и с точки зрения психологии, хорошо разобралась. Он внутри был мягкий и женственный. И он ненавидел это в себе. И он старался быть жестким, настоящим мужиком. А я увидела в нем именно вот эту же. Вот настоящий мужчина берет ответственность, какие-то принимает решения. Я выходила замуж за такого. А по сути он был другим и естественно постепенно постепенно он начал сваливать на меня все проблемы семьи, пока вообще не начал даже вредить нашей семье. Мне просто пришлось с ним развестись, потому что надо было спасать хотя бы детей, вот называется, да. уже не говоря о том, что мне те отношения совсем не подходили. Но это было очень давно, и уровень тогда тогдашнего моего развития был ну, совершенно не такой, как сейчас. Но каждому все дается вовремя. И вот я хочу сказать, что бывает в жизни, когда приходят такие люди к тебе в твой круг общения. И я знаю, почему у меня так было, потому что это мой кармический хвост, его кармический хвост оказался тем общим, который мне пришлось прорабатывать и ему. И только от вас у вас всегда есть выбор. Оставаться в прошлых отношениях, которые вам не нравятся, которые вас не устраивают, или перейти на другой уровень. Все зависит только от вашего выбора. І якщо ви не знаєте, що вибрати, але вам щось в вашій житті не подобається, то, пожалуйста, консультація к Ларисе, консультація ко мне, Приходите, і ви получите ответ на всі ваші питання. Я ще хочу додати, що я теж слухаю третью, ну, налаштування третьої енергії, і дійсно, я сама по собі відчуваю, що я стаю м'якіша, бо в мене багато таких жорстких енергій є. І я... Агресивна, і я така вперта, я можу йти як танк на пролом. Але третя енергія, буквально там, ну, мабуть, за, за три тижні я сама за собою помічаю м'якість, м'якість. Я вже можу спокійно. Слухати, там не перебивати, ну ні буває, буває, але набагато вже менше. Я м'яко вислуховую, м'яко говорю, по-іншому реагую. ну ну тобто саме цікаве що значить ну, ну, що ти там послухала 10 хвилин це налаштування чи там 15, да воно невелике. І ти ж нічого не робиш. Ти просто розслабилася, слухаєш і все. А воно працює з підсвідомістю, і це треба розуміти, що це не тяжка робота. щоб ніхто не боявся, що це налаштування, ти непонятно, що робити. Ні, це можна сказати, дуже приємний процес. що Ти стоїш, слухаєш і сидиш, слухаєш, і поступово поступово змінюєшся. І це класно. Це класно. Так что, дуже, даже, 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 сегодня интеравный такой, значит, прожинок, но и чуть-чуть не -чуть человеки мы, так сказать, за... Да, сегодня как раз 30 число, как раз вот эта энергия, и в интернете очень много всевозможных записей, что сегодня, вот вы прям сегодня все вот, измените, всю свою жизнь. Мне так понравилось, вот сегодня, да, сегодня мощная энергия, и энергия солнца, и энергия луны, все правильно. Но понимаете, вот... Сегодня ты набрался энергии и все у тебя в жизни поменялось. Такого не может быть просто практически. Потому что э, все зависит от того, как ты постепенно, постепенно нарабатываешь новое отношение к жизни, к себе. Вот эта вот постепенность, привычку. То есть ты вырабатываешь свою новую привычку. Да, время от времени нужны встряски для того, чтобы э, как-то корректировать эту свою привычку. Но э, за один раз точно не изменишь. Надо каждый день что-то делать. Поэтому обращайтесь к Ларисе, ко мне, мы поможем вам э, войти в эти женские энергии, чтобы у вас в жизни все складывалось наилучшим образом. И чтобы избавились да, от страданий. Да, да. И пришли до своего новейшего счастья. Уху!